Ти зайшов в листопаді 2024 року на позиції, а вийшов у квітні 2025 го скільки всього днів ти там пробув? 173 дні. І рації нам сказали, збирайтесь. ми дуже обрадувались. Біля <рес> бачу, Давай. Подняшлись. Цеха бед, на жены, <реш> Не брить, не брить, Красавцы, да. красавцы. <реш> Мы заросшие были, полгода ж не стриглись, ничего. <реш> Такая голова, такие волосы и все. Сразу увидел траву, зелень. У нас на позициях зелени вообще не было. Это для нас было как бы роскошь, реально что-то зеленое увидеть. Там ни дерево живого, ни травинки, ничего не было. На эваке нас встретил по братьям мы плакали с ним. Он не верил, что мы вышли, мы не верили, что мы дошли. Я каждый шаг молился, чтобы не наступить ни на лепесток, ни на какую-то мину. Надо дойти, надо по-любому дойти, в голове было. Но я попал сразу после выхода в медроту. Я первую неделю спать не мог. Всегда Красный фонарик со мной, привычка, мы там всегда ну, в ямах, постоянно в темноте сидели, постоянно красный свет. У меня привычка осталась, я первую неделю его не снимал, мне всегда время чуть дольше прошло, я уже начал нормально спать. Ну, мы перед подготовкой захода, нам показали фотографии как, ну где, где укрытие, где спрятаться. Угу. И на самом деле, когда мы туда зашли, оно все по-другому выглядит, там одни руины как бы и прятаться особо негде. Искали местяки где-то, подвалы, перебежками так передвигались, живого ничего нет. Заход у нас очень был тяжелый, мы попали под минометный обстрел мавики, фпвишки, скиды, это все в одно время. Редко бывает, что такое, что затишье. Мы добежали до первой укрытки, я сразу, у меня чувство, это я попал. Мы бежали, когда ноги, руки валялись по сторонам. Ну, штурмовые группы зачистили, мы зашли на эти места и, и отбивали напады. Кацапы майже кожен день нас штурмовали. Ну, первая наша стычка была, к нам прям зашли в яму. Мы тоже зацепенели сразу, начали переговариваться, и нам сразу две гранаты. И одна граната где-то метр упала, вторая дальше, но, ну, слава Богу, не зацепила так, и все. И мы начали перестреливаться, короче, по-сомалийски, вот так полтора метра, они и мы это через стенку. Короче, мы их за... Следующие штурма так же самое, гранаты залетают и понимаешь, оно там когда взрывается рядом возле тебя, у тебя сразу такой клин на секунды три, ты не понимаешь, тебе посекло или нет, потом фух все нормально, начинаешь дальше работать. Часто в доводилось вступать в контакты? Дуже багато. Был момент, что месяц у нас затишья была. а так постоянно, грубо говоря, в день два-три штурма это было стабильно. Возле нашей позиции дуже богато было трупов и каждый выход за посылкой ты по ним идешь, они воняют и Оно давило чуть-чуть на голову. Оно в душе и жалко и понимаешь, что они эти твари пришли к нам, ко мне домой пришли. с рудзачком, с ТМК бегут, чтобы закинуть где-то в яму. Да, по скид за скидами, и газами травили, и парахами нас травили. Это хорошо, что у нас там были противогазы, нас спасало. Хотели нас просто выбить оттуда, чтобы мы выбежали, а там птичка со скидом будет ждать. Завтрак, обед и ужин. У них как по расписанию были штурмы. Угу. Они на нас и шли, мы там чашку чая пытаемся заварить, и все, как это по расписанию, и кто-то на нас бежит. Боженька нам помогал, пилоты нам помогали, командование нам помогало. Баба Яга нам каждый день, ближе к ночи, скидывала нам, ну, сухпай нам скидывал. Ну, пришел полбуханки нам хлеба, там по два кусочка хлеба. Я делю на троих по два кусочка. Палка колбасы я делю на три кусочка. И вот так мы все поровну. Водичка там 3-4 бутылки 0,5 было. На троих четвертую бутылку мы оставляли или на чай, или что-то заварить. Mm -hmm. даже был раз момента нам кусок не кусок где-то пол курицы нам скинули жареный Да это мы очень рады были. не завжди, конечно получалось доставить там посылку жирную При штурмовых деях бывало что и гранаты нам закидывали и все разбивалось и не было ничего что и попить и не поесть и не было возможности нам закинуть что-то чтобыбега нам закинула и ну, терпели так по три по четыре дня. То есть были у вас дни, когда вы голодовали? Организм не то, что там тяжело даже тот автомат поднять. Сколько ты важил до того, как зашел? 96-94, и... а выходил 72. Не знаю, честно, я думал, выйду, буду все, зайду в магазин, скуплю все сладости. Пельмени, котлеты. Ну как это? В принципе, оно так и было. Сладости я много накупил. Чи було в тебе з тобою, можливо, якийсь талісман, який тебе обороняв? З 2002 року зі мною. Це верветься? Так. Угу. Ти взагалі вірував до того, як ти заходив на позиції? Не особо. Там я повірив в Бога. Кожного вечора ми молились. і як-то це надавало нам сил. Уже після 3-4 місяця вже хотілося домой. а оно все одно и то же постоянно, каждое утро одни и те же лица. Понятно, что грузились, наверное, все там по очереди периодически. Только мы были друг у друга, и все. И как-то это меня поддерживало. Приходили письма в посылках от наших родных. Это то, что ты... Блин, извините, дружище, я не муж. Это то, что ты вынес из Ну так. Я не знаю, что ти в той момент, когда ты это читал, но плачу и я. Я очень был рад, когда первый лист пришел. Вообще, это не Они в тот момент меня очень сильно поддерживали. Когда было важко на душе, я перечитывал их завжди. Совет батькам и женкам писать своим человекам на передаву. Как они вообще ну, когда они узнали, что ты там? Ты, я так понимаю, не говорил їм? Нет. Ты скрывал? Я сестре, да, я сестре сказал, сказал, чтобы через неделю сказали, куда я поехал. Как бы чувство было, что меня ждут, и я должен выйти любой ценой оттуда. Месяц четвертый это был или пятый. Я начал понимать, что он нас не собирается выводить, начал нервничать. А чему ты думал, что тебя не будут выводить? Ну, просто богато хлопцы не могли зайти. Я начал понимать, что заходу заходом очень тяжело. И это мне начало очень сильно настораживать. Мы сами понимаете, туда зайти и выйти очень тяжело. Подготавливали дорогу, угу. надеялись, задавали вопросы. Нам відповідали, що типу, все працюємо над этим. Хотілося, щоб люди більше допомагали. Навіть ті люди, які не йдуть служити, щоб вони якось допомагали дронами, павербанками. Без вашої підтримки їм дуже тяжело. Ждіть, молітесь і не забувайте.